Короче, какая ситуация? Вот здесь идет выкопанная траншея. Там идет соседская земля. С соседской стороны положить одну доску, здесь поставить щиты, подлиться, минус 20 сантиметров бордюр. Потому что бордюр по тротуарную плитку будет идти по краю профиля. Идем дальше. Идем дальше, идем дальше, идем дальше, идем дальше. Здесь тоже, соответственно, задняя сторона также. Наша задача сделать из этого фундамента только опорную стенку, для того, чтобы когда мы поднимем участок, наши грунты не уходили к соседу. Потом вот здесь поставить водоприемник, вывести ливневку. Высота порядка 50-60 сантиметров, то есть уклон позволяет сделать спокойно на отсыпке. Потом все это засыпать этой землей, весь участок мы планируем отсевом.